Сейчас, позвонить. Так, сто тридцать пять. Вася, это я, давай открывай. Okay. Так, вот, всё. Селиться сейчас будем. Приехал к Василисе, наконец-то сразу на следующий день после приеду сюда. Вот, в самом деле очень много планов. Вот. Не знаю, куда нибудь поедем. Вообще хочу в одежду посмотреть здесь и вот. В общем, посмотрим, что получится. Я отправляюсь к и на связи на сейчас. Ну, я очень люблю эту встречу, потому что, ну, прикольно, в общем, когда ты с близкими видишься. Долго не виделся, а потом встречаешься, очень так тепло и уютно дома. Вот. Сейчас скоро. Очень странно, они у меня лезут. Купила у Василисе, короче, кружку. Тут она тащится по этому тюму. Сейчас приду к вам. Давай, Садись, отражается радужным цветом. Как он трещется, Сейчас Мы снаряем, снаряем. Речет, отправляемся гулять, в принципе. Неважно куда, ну это... В машине едет, давай отойдем. Вот. Значит, мы с Василисой отправляемся ну, хотим это зайти в мою книгу, там книги посмотреть, стратки, А потом, да, зайдем в магазы всякие разные. Там надо купить оттеночный шампунь для моих волос. И... Зеленый волос. И желтый. Блин, меня бесит вот это. А потом отправимся, значит, в ленту опять покупать что-нибудь вкусненькое. Давай. Да. Ходили мы в магазин. Магазин купили это Мороженое. Формочки для кекса. Да, мы купили формочки, покажи их. Вот. вот короче, мы хотим кексы испечь, в общем. Еще мы купили крючок железный и... Да, Василиса там ронду всех купили. Милош, и... Мы еще хотим сходить за, ну, оттеночным шампунем для меня. Они там неудачно просто покрашены, короче. Не будем об этом обсуждать. Вот, ну, короче, неудачно. Что вот, сейчас, короче, на улице 33 градуса. И это просто невозможно, это просто вообще упадок а у тебя сил. Там выше 25 градусов еще не было в Питере. И Либо поэтому мне сейчас власть. очень непривычно. Вечером 33 градуса. Это же вообще сама можно сойти. Ужасно. Тут, короче, на диванах. Силу запроверила. Да? Ой, это самый классный. С тобой давай, пошли. Хватит пробегать все диваны. Мы, короче, решили кексы спечь. И сейчас мы идем покупать все для этого. Ну, в принципе, там все есть, наверное. Давай? Скажи что-нибудь. не знаю. Как обычно, раньше выпендривался на камеру. ну, а что я могу сказать тебе? Что мы в ленту идем? Да, единственное, что ты можешь сказать, это то, что мы идем в ленту. Через ленты, да, Вася? Да. Что, мы купили Всякие рунды, конечно же. мы толком... И кинды. не видно. Мы, короче, купили яйцо Васян, шоколадное. Это, еще мы купили... Так, давайте будем снимать на видео. Мороженое. Да, конечно, мороженое купили. Мы еще что мы купили, мы будем снимать на видео. Да, и же не забудем, конечно, как в прошлый раз. Маленький. Ася, здесь лезут в Коты.

Мороженое. мороженое, да, мороженое, которое оставил по дороге. В принципе, больше ничего мы не покупали. Вот так вот. Сейчас ложимся спать. Все, спокойной ночи. Натян минут короче, мне вот. Да? И музыку слушаем. короче. Мы вышли на улицу, просто надо надо деньги, короче, вот, мы с если вышли, значит, себя я снимать не буду, потому что я на самом лучшем видео сегодня. Ну, мы проснулись, вышли просто утром. Вот. Сегодня не знаю, что будем делать. А сегодня надо голову, кстати, ну, покрасить. И пойду там встретиться надо. С Настей и все. Вот так, короче. Да? Да. Позили дела. Нормально. Ну-ка. Куда? Котами издеваешься. Что? Ты что, беременная, что ли? Не знаю. Наверное, да. Вася, хватит мучить котов. издевается.